Ми вітання усім глядачам на парламентському проект. Позиція сьогодні ми говоримо про значення громадянської активності у розбудові нашої держави, і в нашій студії громадський активіст з кіровоградщини Рафаель Санасарян. Доброго дня. Здравствуйте. А, розкажіть, а, яка власне ситуація на Кіровоградщині? От Наскільки активні сьогодні громадяни і а, наскільки вони розуміють, що без їх підтримки ну розбудова нашої держави неможлива? Ну на сьогоднішній день у нас всі поринули. Выборчий процесс. У нас активность в принципе на высоком уровне. Люди долучаются до этих процессов. Ну, активно поддерживают сейчас того или иного кандидата. В общем, Кировоград полностью работает и углубился в выборочный процесс. А че не а, втомилися люди после таких надважких выпробований? Два года тому у нас была революция гидности, а после того война на Сходе. Вот на сегодня люди а, и чего они хотят? На самом деле... А те принципы и ту идеологию, которую нес Майдан, которые люди верили в, в те принципы, что действительно изменения будут на, на местах, к сожалению, этого не случилось. Поэтому люди вот сейчас в отчаянии. Конечно же, все многие устали от этих бесконечных выборов, бесконечных обещаний и так далее. Реальных реформ не происходит, мы не видим никаких перемен, мы не видим улучшения э, уровня жизни и так далее. Но люди все-таки сегодня многие с надеждой выходят и обращают внимание на ту или иную политическую силу, и верят все. Такі, що дійсно у нас переміни за горами. Ви є одним із співзасновників громадської організації Кіровоград, європейське місто. Які завдання ставите перед собою? У нас завдання номер одні це максимально максимальна от. Что касается нашей власти, что касается наших всех благ, реформ и так далее, максимально приблизить к европейским стандартам. То есть мы хотим, чтобы открытость была абсолютно во всем. Тогда мы и будем и со светом, и с дорогами и так далее. Как только мы научим нашу власть или, можно сказать, заставим не воровать тот бюджет, который и так по крупицам собирается, у нас тогда отпадут вопросы и по ЖКХ, и по строительству дорог, по стеклению детских садов и так далее. Открытость, Поэтому... с коррупцией еще вы в это понятие европейского Ну, Например, места. открытость тендеров. Это проблема номер один Кировограда. Я вам скажу, что на сегодняшний день, если вы захотите поучаствовать в том или ином тендере, вы просто не найдете о нем информацию. У нас просто даже нет информации о проведении тех или иных тендеров. Представьте себе, что вот просто сидят распорядники этих коштей, этих денег, и на свой, на свой рост вытрачают. Что необходимо сделать? Вот, какими кроками максимально... можно досягнуть этого? Нам максимально нужно залучить громадку из из этих процессов. Нужно открыть эти тендера путем всеобщего оговоривания. Я думаю, что найдутся масса людей, масса предпринимателей, которые с удовольствием бы поучаствовали, если бы не нужно было долучать здесь каких-то решал и так далее. И, соответственно, цена бы уменьшилась, а качество бы выросло. Конкуренция всегда порождает качество и меньшую цену. Но, к сожалению, сейчас у нас этого нет. якими засобами, зокрема, ваша громадська організація намагається досягти э, цього або намагається, щоб її почули. Вот ми що і делаем, просим, щоб нас услышали. Мы, в нашу організацію входить не одна сотня людей, ми постійно виходимо на демонстрації, засипаємо зверненнями і так далі. Тобто, ну, обрачаємо внимание именно пока ми, именно вот ті ручі, які ми имеємо сейчас, они вот Такі такови к сожалению може бути. Не можу не спитати. Окрім вашої активної громадянської позиції, ви також займаєтеся ще й волонтерством. Розкажіть про цей досвід у вашому житті. У Нас також да создано кіровоград Його возглавляють мої друзі Сергій Кашуба і Тетяна Бородіна. вже на по на, напрна років полуторалі ми Тобто від самого початку цього каналу. Верно, да допомагаємо зону АТО, допомагаємо діткам. В общем, работаем активно, принимаем участие. Когда вы особисто и чему усвідомили, что не можете быть сторон? Ну, потому проблем. что, мне кажется, самым настоящий украинец, любой украинец, он просто не может быть в стороне в любом случае. Мы видим, что происходит, мы видим, что у нас воинов элементарных вещей не хватает. И я думаю, каждый скажет, что если бы не мы, если бы не волонтеры, не знаю, что можно, могли мы там сейчас... Чи помните, с чего починалась свою волонтерскую деятельность? Вот, с помощью этого продукты, вещи и так далее, теплые вещи, мы все это передавали. Кто помогал вам? Ведомо, что да, все, и у вашей родине активно долучилось. Да, и брат другом. мы был, под обстрелы мы попадали, ну, так, такое бывало тоже. Абсолютно все, можно перечислять, очень долго, очень много людей помогает. Большое спасибо всем абсолютно. Чи робили для себя какие-то внутренние подсумки, что удалось сделать за этот период? Ну, честно говоря, лично мое убеждение, мне непонятно, вот на сегодняшний день особый статус Донбасса, как говорят, там, и он будет, не будет, кто-то говорит, будет. Я, я, если честно, видел эти строки и вижу, к чему оно идет. У меня просто вопрос, зачем тогда убивать было столько людей, если мы сегодня вот просто от этого отказываемся. То есть это лично мое убеждение, и я считаю, что Ми більше потеряли ніж щось зараз... і тим не менше той прогрес, який сьогодні бачимо у врегулюванні ситуації на Донбасі. Ви вірите, що це може бути початком справжнього миру? Я дуже би хотів в це вірити. Але, знову опять же, повторюю, що мені мало зрозуміло, що, що буде заключатися в слові мір, як ми можемо, будемо далі жити, як ми будемо жити в одній країні, де одна сторона ненавидить іншу сторону всю Тобто, тут мало понятно, як ми будемо. Я так Розумію, що і звичайні пересічні громадяни кіровограції вони також недостатньо цього розуміння.

Все може помінятися в читані секунди. Ще один процес, який напряму пов'язаний з містом Кіровоград, про який не можу вас запитати. Це, це так звана декомунізація. Чи вже визначилося місто із новою назвою для себе? От буквально час назад мені перезвонили з Кіровограда, У нас там проходив мітинг. Ми були категорично проти виділення 600 тисяч гривень на опитування. Вы представьте, власть выделяет 600 тысяч гривен. Это при всем при том, что у нас каждый божий день нам, к нам обращаются школы, детские садики с, с просьбой э, утеплить, э, поменять окна, потому что все прекрасно понимают стоимость газа, которая будет в этом году обогреть. Это будет крайне сложно. Я больше чем уверен, что и никто и не будет пытаться это делать. Поэтому я считаю, что эти 600 тысяч гривен можно было потратить в, абсолютно в другие. Я могу перечислить, куда мы могли бы инвестировать эти деньги. Но у нас власть приняла решение провести это упытывание. То есть для кого-то важнее попиариться на... Вы на на місце, місце, на ну, Конечно, конечно. Наш Но мы имеем и загальнодержавное решение, то есть выполнять его, его необходимо на всех уровнях. У нас есть 5-6 вариантов. Давайте их предоставим Верховную Раду Верховная рада будет и выберет нам название. Я за это, но или провести громадские слухания, но опитування проводить за 600 тысяч гривен. Это ну просто опыты громадян, так? Конечно, мы хотим спросить у людей за 600 тысяч гривен. А ну цього так... процесс як якость відбувався, чи была залучена громадські организации, зокрема ваша громадського активисты были опитування. Я вам скажу, что больше половины вообще против переименования как такового. То есть хотят оставить как было Кировоград, либо ну, если мое личное мнение, да, в принципе, закон нужно выполнять, но сейчас не время. Я думаю, что нужно разобраться с более такими сложными вопросами, а потом уже вернуться и решать это. Такая ваша думка с приводом загалом декоммунизации к процессу? что сегодня не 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 той час. Сегодня просто не время. Сегодня я считаю, что эти средства ни в коем разе не нужно тратить на вот такое бессмысленное опыты и вообще отложить эти процессы на следующий год. Я бы сделал. Чи багато місць на Кіровоградщині потребують зміни своїх назв. Да, дуже багато. И я вам скажу, что мы меняем название города, вот товарищ мой, как правильно заметил, у нас район Кировский Ленинский, а мы об этом ничего не говорят. И меняют сразу название города, никто не говорит о районах, улицах и так далее. Но... То есть часу недостаточно, проблема Конечно, Я думаю, что здесь нужно подойти комплексно к этому вопросу и решить его действительно разумно, а не просто сейчас попиариться на на том или ином названии, сделать вид, что мы вот так стараемся выполнить этот закон и в итоге будем иметь опять Затратную часть и больше ничего. А ситуация с памятниками, символикой, взагалі радянською. насколько ну, ее много ну, остается в регионе? У нас практически нет, наверное, в городе Кировограде памятников и Ленину сняли, и Кирову сняли. То есть практически сейчас ничего не осталось. Уже. Еще одна важная сфера вашего жизни – это предпринимательская деятельность. Как давно и чем конкретно вы занимаетесь? У нас есть магазин бытовой техники и спортивной одежды. Я занимаюсь бизнесом с 2007 года. У нас не один десяток людей работает, платим налоги, создаем рабочие места, в общем, работаем. Певно, что как громадский активист вы также тесно сотрудничаете с другими предприятиями региону. Чи, у вас какой диалог? конечно, есть диалог. Диалог у нас всегда. Предприниматели, они очень дружно, тем более Кировоград славится именно предпринимательской деятельностью. Работаем, працюем, все нормально, слава насколько, богу. Нас... Нас... И все-таки, насколько важко сегодня вести предприятие Кодиа? Да всегда было не только сегодня, и сейчас, и вчера, и год назад были, были проблемы. Ну, я вам скажу, что сейчас, слава богу, хотя бы власть нам не мешает. Она никогда ничем не помогает, но сейчас можно вот сказать уверенность, с уверенностью, что пока есть... Месяц... Мы, я не ощущаю и не вижу ее, грубо говоря. Вот именно Но если еще это держава применяем. не заважается в же, есть прогресс. <laughs> если это можно назвать прогрессом, да, тогда да. Тут, а скажите, с приводу податкового тайфку, за цей рік какой изменилась ситуация? Чи тут легче? Абсолютно. Мы не видели никаких, не было у нас проверок, либо каких-то предупреждений и так далее. Мы просто работаем сейчас вот на грани выживания. Я считаю, что каждый предприниматель. Задача одна, номер один, остаться на рынке. Але все ж таки розуміючи ситуацію зсередини, чи бачите ви ті кроки, які має зробити держава, щоб бізнесу стало легше? Ну, нужно открыть карты, нужно, чтобы каждый понимал правила игры. Нужно четко понимать, если для кого-то в бизнесе это можно, то это можно для всех. Чтобы здесь не было такого, что кому-то это можно, а тебе нельзя, и ты просто на фоне, опять же, вернусь к этой системе мохнатой руки, просто проигрываешь в чем-то. Вот это самая большая проблема. Должны быть правила игры для всех одинаковые. Только тогда мы сможем смело, справедливо конкурировать друг с другом. И а ну, здесь отдельная история, здесь нужно углубляться очень сильно в вопрос. Я не готов сейчас вот на скорую руку вам ответить, но понятно, что снизив податки, я думаю, что большая часть средств вышла бы в белую зону, вышла бы с тени. Поэтому здесь нужно углубляться и действительно считать, смотреть, прорабатывать здесь эксперты должны поработать и здесь нужно выбрать. А из зарплатной, вот те, те люди, которые работают в вашей сфере, в вашей предпринимательской деятельности, на, что необходимо сделать государству, державе, чтобы все-таки вывести из тени зарплаты, насколько нужно снизить податковый тягар на, эту сферу? Здесь, повторюсь, опять же, нужно изучать вопрос, нужно углубляться в него, я не готов сейчас говорить там, о каких-то суммах, о каких-то процентах соотношений, здесь нужно углубиться в вопрос и изучить его основательно, я считаю, что Первое, что государство должно сделать, это обратить на это внимание, и действительно не имитировать реформу, а действительно сесть и сделать, хоть задаться вопросами, посмотреть, может быть, действительно стоит что-то уменьшить, что-то добавить, может быть, вообще абсолютно убрать все, сделать два-три налога и так далее. То есть здесь нужно изучать вопрос. До экономичной ситуации бизнес Кировоградщины ставится с разумением, в загалом, тех тенденций, которые бывают в Украине? Ну, конечно, каждый, каждый понимает, каждый, ну, честно говоря, понимать уже устаешь. Устаешь понимать, устаешь входить в ситуацию, понятно, что приходит когда-то рано или поздно уже вот. Вот черта уже за которой просто, вот она уже не за горами. Я думаю, что сейчас, сейчас мы получим э, за коммунальные платежи платежки. Я думаю, что каждый удивится, обрадуется. В кавычках, конечно. И я не знаю, настрой людей, конечно, будет меняться. Дружище, а я регион на готовый до зимового периода? Здесь тоже сказать сложно. Порывы, я, насколько знаю, у нас каждый божий день и до 100 в день порывов это именно э, централизованного отопления. Не знаю, честно говоря, не изучал этот вопрос, но я так подозреваю, что что готовы мы процентов на 50 Говорили з вами про економічну ситуацію. Певно, що від цього, і ми це бачимо, дуже страждає інвестиційний клімат України загалом. Яка ситуація з інвестиційною привабливістю, зокрема на Кіровоградщині? Чи реалізуються якісь проекти сьогодні масштабні? Ви знаєте, я вот на місцевому телевіденні говорив об цьому. Всі говорять, тут вот багато кандидатів, говорять, що потрібно шукати інвестиції і так далі. Моє мнення, я вважаю, що потрібно до того, як шукати інвестора, потрібно підготувати площадку під це все. Потому что когда инвестор, приходя к нам даже в Кировоград, вот мы были на переговорном процессе и Макдональдса и компании. У нас, кстати, по-моему, единственный областной центр, где нет Макдональдса. Ну, это может быть кому-то хорошо, кто-то не будет полнеть, но многим детям там, хотят, одно, хотят видеть этот ресторан у нас. Вот для того, чтобы этому инвестору зайти к нам на рынок. Он, ему мало того, что нужно прочитать рентабельность, строительство и так далее, ему еще нужно заплатить огромную сумму денег за место, то, которое он хотел бы поставить. Этот то есть, грубо говоря, у нас земля роздана всем, никто ничего не делает, никто ничего не строит, ждет просто какого-то инвестора, который придет и не один миллион долларов ему заплатит. То есть, мое предложение взять, провести, полностью посмотреть, что кому было выделено, под какие проекты, если человек три года не выполняет, нужно значит искать другого. То есть, здесь нужно подготовить и сделать максимально привлекать инвестора именно этим. И тогда сами инвесторы начнут вливать в Кировоград тобто деньги. То есть, створить прозорие умовы для верно. залучения. Но ну, когда инвестор читает э, миллионы убытки из-за каких-то э, заносов и так далее, ну, извините, какой инвестор пойдет работать в такие условия? Насколько область потребует инвестиций? Чем саме может привабити Кировоградщина? Я думаю, что у нас рынки свободные, не заполнены еще на 50-70%. Это и рестораны, и торговые центры. У нас нет ни интернета, ничего абсолютно. Ну и, как известно, у нас аграрная область. Здесь тоже нужно посмотреть, поискать свои плюсы именно в этой сфере, потому что никому не секрет, мы одни из ведущих областей именно в этой сфере. Здесь нужно долучать инвестиции в этом плане. На властного предприятия ставится, ставятся ставки? Ну, конечно, конечно, у нас очень много есть прекрасных своих предпринимателей, именно местных кировоградских, и, конечно, ставим. На вашу думку, кировоградцы переважно, они единственные в убачи не своего места? Здесь сложно сказать, каждый видит по-своему развитие, кто-то видит в одной отрасли, кто-то в другой и так далее. Но я еще раз повторюсь, кто бы о чем ни говорил, о каких-либо реформах, пока мы не наведем порядок именно в затратной части бюджета, нужно контролировать как поступление, так и затратную часть. У нас вроде бы начали контролировать, и об этом все говорят, поступление, а о затратной части почему-то никто не говорит. Ну, пока мы не начнем контролировать эти все средства очень жестко, ни о каких реформах, ни о каком улучшении и речи быть не может. Еще один важный процесс децентрализации. Как вы его чувствуете с середины? Ну, уже мы... На местном уровне, в частности. Вот за полгода, насколько мне известно, около 27 миллионов гривен выделены в дороге. У нас делаются дороги сейчас. Вопрос в другом, почему они делаются именно под выборы. Это уже второй вопрос. Самое важное то, что мы ощутили. Это действительно у нас дороги делаются сейчас. Я думаю, что Кировограде одни из лучших дорог Украины. Я не побоюсь этого слова. И я по Украине, я это ощущаю на себе и вижу. Поэтому действительно ощущается, но я думаю, что в дальнейшем мы это еще больше ощутим. Все ж таки хочеться вірити, що вся Україна пройде це випробування з гідністю. Я вам бажаю успіху. І зокрема, дуже б хотілося б побачити приклад справжнього європейського міста саме з Кіроваграда. Нагадую нашим глядачам, що гостем студії був громадський активіст Рафаель Санасарян. Залишайтеся на парламентському і далі.